Приветствую вас, друзья! Наконец-то удалось выбраться на рыбалку. Ловить будем налима. Рыбачу там, где перемет у меня стоял. Вроде тут вокруг никто ничего не наставил. Пробурил лунки. Сейчас поставлю 5 жерлиц. Пока еще время есть, но уже времени мало остается, так что не буду отвлекаться, поставлю, потом включусь. Так, друзья, жерлицы в количестве 5 штук установлены. Вот они. Ставил где-то примерно метров через 7-8. 5 штучек жерлиц. На улице уже начинаются сумерки. На реке никого нет вообще. Ну, все налимы, значит, будут мои. Жерлицы, наверное, проверять не буду, когда поеду, просто их уже сниму, да и все. Потому что по темноте их не видно будет сейчас. Ну, хотя, может, если клевать не будет, буду посматривать. Лунки на 160. 2 штуки. В палатке хорошо, комфортно. Градусов 10, наверное, тепла точно не скажу, но примерно так по ощущениям. Присутствует небольшое течение тут. Так, что, замерим. Раз, два, 3, 4 метра. Ну, получается подо льдом 3 с копеечкой. Ну и как же без экспериментов? Хочу попробовать порыбачить вот на такую вот, как его, резину. Там брал для щуки, для лета, но летом не удалось испытать, съездить. Может, налим на нее возьмет, как бы на одну удочку наживлю живца, а на вторую поставлю вот такую, сколько она, сантиметров 26, по-моему, вот такую рыбину. Фирму называть не буду, так как за рекламу мне не платят. Ну а на второй будет джиг-головка на 84 грамма и ёрш. А возможно и лец. Там еще пару ильцов у меня в садке. Так, вот это будет с этой стороны. Хочу посмотреть еще под водой, как она играет. Ой, течением сносит конкретно. Не посмотришь, наверное, как она играет. Ну, посмотрим, что. Попытка, не пытка, как говорится. Вот такой ёршик у меня есть. Небольшой, не маленький. Пополам его.
И на свежачок попробуем поймать. Так, сначала хвостик. Ой, икряной. Так, тряпочка где-то у меня тут была. Ерша тронешь, все, руки потом в соплях сразу же. Да, плохо жерлицы, уже не видно нифига. Ну, попробуем кого-нибудь выцепить. Поздравляю вас, друзья, с наступающим Новым годом. Желаю вам счастья, здоровья, добра, ну и всего, чего сами вы пожелаете для себя и своей семьи. В этом году мы уже, наверное, не увидимся. Завтра 31 декабря. Будем дома готовиться к Новому году. На прошлой неделе ездил в одно место, пробовал найти сига. Так у меня ничего и не вышло. Весь день потратил на бурение лунок. В камеру даже ни одного не видел. Спрашивали про перемет, когда поставлю. Перемет я не могу поставить, так как у меня нет шнуров. Вообще нету. Все кончилось. Заказал шнур, но он пока почтой России не пришел. Где-то покинул Красноярск, но до праздников прийти не успел. Почта наша ходит очень плохо зимой. Так что вот так с переметом пока придется повременить. Лед уже такой, бур полностью уходит, не знаю даже, стоит ли проныривать. Это, блин, весь день надо будет потратить. Ну, что-то показалось или что-то стрельнуло. Да, одна жерлица отстрельнула. Сейчас покажу вам. Да, блин. Вторая. Флажок поднялся, но не мотает ничего. О, мотает, крутит, крутит. Ну, надо идти, что? Ну, один раз проверю, потом бегать не буду, а то так и на удочку ничего не удастся мне поймать. Так, о, есть налимчик. Ого, гигант. Ёлы-палы. Как тебя отпустить-то можно хоть? Вали отсюда, блин. Только зря наживку сожрал мне. Да. Да стой ты. Иди, трудись. Не, проверять больше не буду. Потом, как поеду домой, все сниму. Будет налим, будет. Нет, нет. То я так
не порыбачу. Все как-то так. Больше отстрелов нет. И это даже с одной стороны хорошо. Потому что хочется порыбачить на удочку. Но и поймать тоже хочется. Жерлицы какой-никакой. Шанс, живец все-таки. Хотел в подводную камеру посмотреть, нифига там не видно. Течение сильно ее болтает, как это. Зато видно, как вот это играет. Попал один раз на нее. Вот чуть-чуть 20 сантиметров от дна ее поднимаешь. А сама по себе прям играет красиво так. Так что может бахнуть на нее. Если кто-то придет. Оп! О, гигант. Хоть коту есть. Отдай, верша. Вот с сети вылез он. Один единственный, и тот мелкий. Хоть кот порадуется. Не себе, так животине. Что-то в этом году у меня рыбалка вообще не ладится никак. Опа! О, вот это уже что-то посерьезнее маленько. О! Муль. Угу. Ну вот, 2 штучки есть. Один коту, один себе. Должно же еще попасть. 2 мало. Я думаю, как минимум еще один должен быть. Возможно, там еще на жерлицах сидят. Но это не точно. Раз как бы подход был, значит есть рыба. Где-то мотала леску, по-моему. Прям звук такой был. Выматывающий. На резину так и не клюет, хотя говорю, в камеру ее посмотрел, она, блин,
играет так прикольно. Может, запаха нет, поэтому. Опа, блин. Оп, есть. Небольшой хоть тоже. Кошачья радость. Ну, повернись, развернись. Ну ты что, не путай мне леску. От ерша уже ничего не осталось. О, сидел, прикиньте. Сидел на резине. Причем нормальный такой был. Как он сел так, что даже не дернул. Пока проверяю, так удочки оставлю еще, мало ли кто позарится. Ладно, все со стула убрать, если бахнет какой-нибудь хороший. Может же и упереть все. Ладно, пойдемте проверим жерлицы. И буду собираться. Опять та же сработала, на которой мелкий был. Так, ну что, посмотрим. Ага, есть опять небольшой какой-то. Ух ты, блин, что тут напутано. Какой-то небольшой. Ёпарасты. Ну этот-то заглот. Короче, коту налимчиков наловил. Бывает и так, а что теперь делаешь? Так, сразу смотать все. Че вот это тут такое произошло? Чего тут никто не клюнул у меня даже, что ли? Даже не попытался.
что ж, друзья, на этом буду завершать рыбалку. Еще раз всех с наступающим Новым годом. До встречи в новом 2025 году. Всем пока.